Начинай. Итак, это второй выпуск. Э -э не знаю, э мы, не не мы не ожидали. Это уже рождение. Я не знала, что будет. Э Сиже, ты уже объяснишь. Короче. рождение ребенка. Марина рожает Родите в больнице. А почему в больнице? Дома. Давай. Нет, мы не будем отправляться в больницу. Все, надо кроватку купить, и там на кроватке. Да. Да, мне кажется, так. Да ты вообще уже... Самую дорогую, это ж наша дочка. Или девочка, ой, или бантик. Ну, пускай она на кухне ради, да. Нет, в, их, комнату. Так, все, рождение ребенка, все. Она еще не может. Она еще не может. И как родить дома мне это вот так одно интересно. Слушай, кровать. Анка. Она в институте. Оливия в институте. Охренеть. Почему она думает. во время родов думает о Моне Лизе? Ой, уже. У нее клаустер. Давай в больнице тогда родить уже. Мне кажется, что только в больнице можно родить. А там можно было выбирать. Да, короче, иди уже в Ешь. Она плачет и рожает, потому что, как вы видели, у нас же там... Нет, не видели, я это видео удалила. Я, я не удаляла. А, ну хорошо. Как вы видели, там у нас. Скажи, кор... что с ней с Он такой, наверное, он тоже грустит. Ты что, умер. Итак, а наш сын, может, он тоже придет? А то тот что отдельно уже живет. Может быть, Работать? Да. Не надо работать. Он же должен по идее с ней пойти. Ну так. Он же с ней пойдет, да? Давай, Марина, мы с тобой, мы с тобой. Мы тебя не бросим. Такая, да, и он с тобой. Держать. идти, Бежать. Без трусов сюда. Ну, я так уже прочитала. Держать трусы, не знаю. Стать партнером. 30 тысяч. Ну, быстро, бежи, бежи. А если стать партнером, то он тут будет в доме работать. Ну, так. Где Девочка, у нее желание. Как, стоп... ее... как мы ее будем называть? Стоп, э, э, сейчас. Итак, давай, Антон, нет, ребят, если вы знаете, то я сейчас выложу видео, вы должны обязательно написать нам в комментариях, как ее зовут. Сейчас, подожди. Может, у нас и будет? Подожди, как? назвать. Давай быстрее, слушай. Ну, всякие имя предлагайте. Может, мы их используем для следующих род. Если у нас они будут. Потому что у нас нету двух сынов уже. Так, назвать ребенка. Ренесми! Не. какой Да господи, давай мне уже. Это Энни. Итак, давайте я к вам вернусь, когда мы уже ну, короче, когда мы уже ей видео придумаем. Извиняюсь, имя. Короче, я придумала имя, мы ее назовем. Анна или Аня? Давай Анюта. Аня. Хорошо. Ура! Аня! Безумная. Какой а. она у нас будет? Гений Доброе, Добрая, добрая, добрая. Да ну опять добрая. Но... Любит жару, не, не надо. Любит холод. Не любит природу, точно не надо. Ни ряха, ни уклюжа, одинокая, нет. Рассильная Соня. Спарсвенга. Художница. Нет! Пускай она будет дружелюбной там. Да она... Тогда пускай любит жару. Нет. Любит жару. Да. А, кстати, я... ничего не понял. Подожди. Э, э, да. Любит Дога. природу. Вот, любит природу. Там Нет. было. Все, любит жару, да? Да. Все. Анечка. Аня Фогель. Поздравляю, Мальчики. <свят> как мы его назовем? Стоп! У них двоих исполнили желания. <соединяем> Давай уже как Кстати, Как назовем? У нас, мы два ребенка утратили и два родили. Может, еще третий будет? Нет. Давай как назовем э -э -э мальчика. У нас был Ричард уже. Кириллша! Нет! Зачем? М -м -м. Саша Шапик. Саша Шапик. Анд Анд нет. Андрей, не. Пуц-пуц. <соединяй> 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 Андрей. Андрей. Нет, это точно нет. Максим? Нет. Марк. Нет. Нет, нет. Я вчера малька видела. Поздравляю. Фас, Я филос. чуть мальчика не видела. Скоро. Ладно, мы, вам верн мы к вам вернемся, когда придем придумаем имя. Все, мы решили, мы его назвали Миша. Я Миша. Короче, все. Миша. такая, Миша. Нет, у нас половина детей гений. Да он будет у нас храбрый. Ага. Ладно, ага. все. Третьего не будет. Уайдные слова. Ура! У них выполнили клане! Слыши, Миша, а ты где? Ой! Господи! <связывая> Она их в корзинке несет. <связывая> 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 как так можно детей? она еще бежит тут. Слушай, да их три сейчас, по-моему, нет. А, где, он? Он где? Где <питил> он? Он, <питил> он, хочет ее поцеловать. А, ага, такая спасибо, что родилась. Дядь... Взять Аню. <питил> <питил> нет, Тебя Нет. Бастьян. А представь, если бы. Взять мой... Мишу, Мишу, Мишу. Дети Аню. Тогда одно желание убирай. О, нет, не господи. <питил> Пополнение. Пополнение. Стоп. Горь и радость в один день. Ага, подожди, что? А это что? Это двойняшки его, вам повезло, двое детей. Ага, повезло нам прям так. Ага, как, я помню, как он, у нас с сырой. Слушай. Знаешь что? И ладно, надеюсь, вам понравился этот летсплей. Ага, летсплей. Ну, просто. Как это его Госп... вытащила? Там один поместится. Слушай, ты достанешь ребенка. О, он плачет. Это младенца. О, черенку дома. Да, пускай родить ребенка вместе Джейн как это Джейден она еще одного ребенка короче хочет Джейден а это кто Джейден это ее муж или эта картинка куда-то убирается она мне нужна между прочим а? о а теперь нужно поставить кровать у нас одна есть уже розовенькая красненькая ты не конечно, мы же не можем туда это... здесь Мы не можем кровать переместить. Там ребенок, правильно. Вот именно. ничего. Ничего. Ничего, ничего. Пускай тут два ребенка будет стоять. Ой, стоять. Лежать. Ну, да. Да. О, как раз. Да, да. А бы да, да? Ух ты, ух ты. Ух ты, Ух ты ты пух ты. Знаешь, Барбоскин. Вообще-то это мой братик смотрит. И я тоже, и что? Ну так же была такая кроватка. О, все. Цвет морской волны.